Я не дорожу мятежным наслаждением, восторгом чувственным, безумством, исступлением, стенанием, криками вакханки молодой, когда, вьясь в моих объятиях змеей, порывом пылких ласк и язвою лобзаний, она торопит миг последних содроганий. О, как милее ты, смиренница моя! О, как мучительно тобою счастлив я, когда, склоняясь на долгие моленья, ты предаешься мне, нежна, без упоенья, стыдливо холодна, восторгу моему едва ответствуешь, не внемлешь ничему, и оживляешься потом все более, более, и делишь, наконец, мой пламень поневоле.